Когда потерялся по жизни, иди искать. К примеру, грибы, самобытность и первозданность. Нам нравится блеск чистоты и рутины листа по той из причин, что его еще можно запачкать. Но почерк назойливо впаривает подтекст. И дело не в каверзных кляксах, а в робости прописью. Конечно, в написанном что-то хорошее есть. Оно не фальшиво, красиво, но кажется косвенным. Получится нужное слово еще чуть-чуть. А кляксы всего лишь халатность, коллапс и не более. Но если расскажешь критерий отчетливых чувств, окажешься посланным нахер почти безусловно. Обугленный голос по буквам прильнет на лист. Но снова не то, лист в утиль, это заново значит. Мне нравится даже, а может привык, что вся жизнь погоня, а значит, что путь за собой настоящим. Зазеркалье воды, зазеркалье слов рвалось пополам, параллельно смеркалось. А скалы скандалят за скорый раскол песком, отфильтровывая паскали. Захочешь — зови, в постполуночный час начай, но не часто, хотя бы не очень. Бессрочно весна завершает звучать печаль набуханием бархатных почек. К полудню прокуренный тезисный бит, быт разбит в дорогой раритетной посуде. Те люди мечтали хотя бы любить любых, ну, на крайность, хотя бы друг друга. Тщеславен и стар император Треф, на треть растранжиривший жилы державы. Сбежались пажи, угрожают смотреть ответ, что с трибун заревут горожане. Пуд соли полезно вдвоем натощак. Трещат от совместных надежд антресоли. Постой, потому что почти прощай, вещай о кроватях, вещах, престолах. Сквозь сталый восход многотонным пускай в глазах и руках он ерошится алым. Вокзалы расскажут, в каких песках я искал ваши ласковые оскалы.